для того, чтобы принять обращение к президенту Украины, к правительству Украины, ко всем политическим силам, ко всем политическим партиям, к средствам массовой информации и ко всем гражданам нашей страны. В этом обращении мы осудили гражданское противостояние в столице, осудили действия экстремистов, нерадивых политиков, выразили поддержку усилиям президента в защите конституции конституционного строя в нашей стране, возвращению ситуации в правовое поле. С того момента, уважаемые друзья, вы видите все, ситуация изменилась. Волна агрессии, поднятая радикалами в столице, пошла по стране. В ряде западных и ряде центральных областей Украины были захвачены здания областных государственных администраций, областных советов, и работа власти в этих регионах полностью парализована воскресенье, к сожалению, к сожалению, уважаемые друзья, волна агрессии докатилась и до нашего региона. Заезжие экстремисты, подстрекая местных ультрас, совершили попытку штурмовать здание областной государственной администрации в городе Днепропетровск. К счастью, волна гражданского хаоса разбилась от Днепропетровщину, как и волнорез. Попытки принуждения к революции в нашем регионе закончились полным провалом. По-другому, уважаемые друзья, не могло быть социальной базы протестов в Днепропетровской области, а равно как и в городе Днепропетровск, просто нет. Именно поэтому лидерам праворадикальных группировок пришлось прибегнуть к так называемому экспорту революции, к завозу боевиков на территорию Днепропетровщины. Никакого практического смысла в захвате администрации, областной государственной администрации, по большому счету нет. Цель была другой. Путем штурма здания, которое символизирует власть, посеять панику, гражданский хаос и запугать людей. Мы не позволили экстремистам достичь этой цели. Дестабилизировать политическую, а в конечном итоге и экономическую ситуацию в нашем регионе. Нам удалось защитить гражданский мир, стабильность и нормальное течение жизни в нашей области. Мне задавали вопрос, кто же защитит. Нас защитили наши правоохранительные органы И сегодня мы всем вместе говорим им большое за это спасибо Сложной... Сложной политической и гражданской ситуации Главной задачей области, областной власти Было и остается сохранение стабильности экономической Политической и социальной на нашей территории Вы знаете о том, что Днепропетровщина это 11% процентов общегосударственного внутреннего валового продукта. Это 20% объема реализованной промышленной продукции, 15,8% иностранных инвестиций, общих иностранных инвестиций нашего государства. Днепропетровщина принадлежит числу профицитных регионов страны. По итогам первого полугодия прошлого года, вы помните, я об этом вам докладывал, мы перечислили в государственный бюджет на 6,9 миллиарда гривен больше, чем получились государственные бюджеты. Без преувеличения можно сказать, живет Днепропетровщина, живет Украина. Именно поэтому сегодня, как половина страны, охвачена протестами и нестабильностью, на нас с вами лежит огромная ответственность. Если мы удерживаем и удержим экономическую и политическую ситуацию в регионе, будет стабилизироваться ситуация и во всей стране. Мы просто не можем себе позволить ввергнуть нашу область в пучину гражданского хаоса. Не можем допустить дестабилизацию. И областная власть видит свою ключевую задачу в том, чтобы обеспечить все условия для стабильной работы предприятий, развития наших предприятий, нормального функционирования социальной сферы, медицины, образования, транспорта, связи и так далее. Уважаемые коллеги, такая ответственность лежит на каждом из нас. В сегодняшних условиях далеко не самых простых, к сожалению, как вы понимаете, все государственные органы Днепропетровской области работали исключительно в штатном режиме. Мы обеспечиваем неукоснительное соблюдение всех социальных обязательств государства перед гражданами. В полном объеме выплачены пенсии всем нашим пенсионерам, а их 1 миллион 320 тысяч. Выплачены предусмотренные законом компенсации по уходу за инвалидами. Мы завершили январские выплаты всех видов государственной помощи детям, семьям с детьми, многодетным семьям, детям-инвалидам. До 15 января мы осуществили выплаты по личным делам, заведенным с 1 января. До 24 января мы закрыли все выплаты общим объемом 18,6 миллионов гривен по новым личным делам. Мы своевременно в полном объеме выплатили аванс... Я, э, за январь работникам бюджетной сферы, а это учителя, медики и государственные служащие, в полном объеме предоставляется весь комплекс административных и разрешительных услуг. Работают все 35 территориальных органов э, разрешительной системы. Я говорю, в общем-то, уважаемые друзья, сейчас абсолютно понятные, осязаемые и нормальные вещи, э, так сказать все это должно работать у нас по умолчанию. Но в сегодняшних условиях, к большому сожалению, далеко не каждый регион может говорить о таких результатах. В плановом режиме, уважаемые друзья, уважаемые коллеги, на Днепропетровщине шел процесс разработки и принятия областного бюджета. Бюджетов городов и районов на 2014 год. Бюджет области в установленном законе порядке обсужден в комиссиях областного совета. Сегодня он вынесен на ваше рассмотрение уважаемые депутаты, и, конечно же, на утверждение. Я кратко остановлюсь на основных положениях главного финансового документа нашей области. Он имеет ярко выраженную социальную и региональную направленность, то есть ориентирован на социальную помощь наиболее уязвимым категориям населения и в то же время на развитие региональной инфраструктуры, социальной сферы, образования, медицины и других важнейших направлений и векторов нашей области. Проект бюджета Днепропетровщина на 2014 год предусматривает финансирование 348 учреждений образования, здравоохранения, социальной защиты, культуры, в которых работает, к слову сказать, более 74 тысяч граждан Днепропетровской области. Содержание более 6 тысяч детей в интернатных учреждениях образования и 4 тысяч в домах-интернатах. Содержание около 25 тысяч коек в здравоохранения. Проектом госбюджета на 2014 год предусмотрен поэтапный рост минимальной заработной платы на 8%. Целевые расходы для лечения больных диабетом в размере 52 миллиона гривен и учета экономических особенностей региона в размере 137 миллионов гривен. Расходы на оздоровление детей в годных категории в сумме почти 7 миллионов гривен. Впервые на создание Центра социальной реабилитации детей предусмотрено 2,2 миллиона гривен. В проекте областного бюджета предусмотрены средства на реализацию региональных программ, в частности, на программу обеспечения государственных социальных гарантий и региональных форм адресной поддержки ветеранов войны, на региональную целевую программу образования Днепропетровщины – более 11 миллионов, на программу информатизации электронной Днепропетровщина – 8,6 миллионов, на финансирование программ развития местного самоуправления и гражданской активности. Субвенции из государственного бюджета для области составляют более 4 миллиардов гривен. Причем львиная доля – это социальные субвенции. В сравнении с прошлым годом размер социальных субвенций увеличился на 20%. На выплату помощи малообеспеченным семьям будет направлено 3,1 миллиарда гривен. Энергосубвенция – 556 милли... миллионов гривен. На предоставление льгот по услугам связи и компенсации на льготный проезд – 174 миллиона гривен. Почти 69 миллионов будет направлено на выплату государственной социальной помощи на детей-сирот, детей, лишенных родительской опеки. Будут сохранен... сохранены размеры субвенции в сфере здравоохранения. В текущем году на Днепропетровщике появится самый новый, современный и передовой центр предоставления административных услуг. На его создание с государственного бюджета будет выделено 30 миллионов гривен. Что касается бюджетов городового района, в этом году в показателях Министерства финансов впервые учтены расходы на модернизацию детских спортивных площадок 23,5 миллиона, расширение сети дошкольных детских учреждений около 20 миллионов. Впервые учтены средства в сумме 26,5 миллионов гривен на обеспечение деятельности специалистов по социальной работе. В текущем году бюджеты городов и районов впервые получат из государственного бюджета субвенцию на обеспечение питания детей 5-11 классов. Из областного бюджета в бюджеты городов и районов впервые передается субвенция на обеспечение бесплатными медикаментами инвалидов и участников боевых действий в сумме около миллиона гривен. И мы э, продолжим передавать субъекции на создание учебных воспитательных комплексов, устройства спортивных площадок, на капитальные расходы и устройства объектов социальной и культурной сферы. Проведение первоочередных природоохоронных мероприятий будет профинансировано из специального фонда на 76,6 миллиона гривен. По капитальному и текущему ремонту дорог около 9 миллионов гривен. Бюджет развития предусматривает реализацию ряда важных инвестиционных программ, в частности, улучшение водоснабжения населенных пунктов, продолжение работ по строительству и реконструкции учреждений здравоохранения, проведение реконструкции жилых домов и капитальных ремонтов объектов, продолжение реставрации Троицкого собора в Новомосковске. Даже этот краткий обзор бюджета области дает четкое понимание, Наш регион не только будет выполнять все социальные обязательства и все социальные инициативы нашего президента, но и развивать социально важное направление и сферы жизнедеятельности наших граждан. Уважаемые коллеги, хочу еще раз подчеркнуть, Достижение Днепропетровщины – это общий результат работы и власти, и бизнеса, и предприятий, и предпринимателей, и, главное, гражданского общества. Это результат гражданского мира и согласия, которым всегда отличался наш регион. Это результат грамотной экономичной политики нашего президента Виктора Федоровича Януковича и нашего правительства, направленные на поддержку и защиту отечественного товаропроизводителя. Продолжение этой политики – залог успешного развития нашего с вами региона. В стране сегодня идет сложный политический процесс, основанный на компромиссных решениях и договоренности. Вы знаете о том, что инициатором переговорного процесса выступил именно наш президент Виктор Федорович Янукович. Первые результаты голосования в Верховном Совете говорят о том, что цель нашего президента – мир и стабильность в нашем общем доме и в нашей стране. Премьер-министр Николай Янович Азаров подал в отставку, показал всем политикам, что интересы общества интересы страны он ставит выше собственных политических интересов. Это шаг главы правительства еще раз показал. Власть не держится за свои кресла. Кабинет. Самое важное для нас – это стабильное развитие государства. Это гражданское согласие в нашей стране. Сегодня у нас есть надежда на то, что политический кризис будет урегулирован что дестабилизация не будет угрожать нашей экономике, нашим предприятиям, а главное нашим детям. И что все политические процессы будут протекать в единственном возможном, конструктивном, демократическом русле. А выборы по-прежнему будут единственным легитимным способом смены власти, как и во всех демократических государствах. Я еще раз хочу подчеркнуть, уважаемые друзья, на Днепропетровщине есть легитимная, законная власть, которая действует в конституционном правовом поле. И если кто-то думает, что с помощью 200 радикалов можно этот порядок пошепнуть, он жестоко ошибается. Мы не дадим ни единого шанса. Мы готовы к серьезному политическому диалогу, готовы привлекать к решению актуальных вопросов развития нашего региона, лидеров оппозиции, гражданского общества, всех неравнодушных людей. К диалогу без ультиматов и без штурма. Днепропетровщина и в дальнейшем будет жить работать и развиваться основываясь на принципах стабильности гражданского мира и согласия я прошу почтить минутой молчания всех погибших в украине закону бюджет Украины, Підходи до формування обласного бюджету у своїй доповіді, окресли Дмитро Валерійович. Також підходи щодо формування обласного бюджету обговорювалися на нараді з питань порядку денного, засідання постійних комісій обласної ради, президії та викладені докладно у пояснюваній записці до наданого проєкту рішення. Я назву декілька основних загальних положень стосовно надходжень до обласного бюджету. Загальний обсяг дохідної частини обласного бюджету на 2014 рік визначено в сумі 3 мільярда 850 мільйонів гривень, з яких податок на, доходний, податок на доходи фізичних осіб становить 3,2 мільярди гривень. Це майже 82%. Обсяг доходів спеціального фонду. Пропонуется в сумме 297,6 млн грн. В тому числе це цевластное надходження бюджетных установок 212 млн, экологичный податок 76,6 млн, сбор за большую регистрацию транспортного засоба 8,7 млн грн. Стосовно формирования выдатковой частины. Проект областного бюджета за выдатками базуется на основных приоритетах, визначених відповідними державными и региональными программами. Які спрямовані на вирішення перш за все, соціальних питань. Я зупинюся на загальних їх напрямах. Перше, у 2014 році планується продовжити дії регіональних програм, які були прийняті у попередні роки. Ці програми мають середньострокову та довгострокову перспективу і направлені на виконання конкретних завдань у відповідних сферах розвитку області. Друге Видатки бюджету розвитку. Пропонується спрямувати на будівництво та реконструкцію об'єктів соціально-культурної сфери, теплої водопостачання, газифікацію населених пунктів та житлових будівництва. Ці об'єкти визнані завершальними і можуть бути введені в експлуатацію. Третє. При формуванні видаткової частини екологічного фонду керувалися пріоритетами, які були визначені в минулі роки. Це насамперед покращення екологічного стану в області. Особлива якість питної води, стан очисних споруд, каналізаційних мереж. Шановні депутати, на розгляд сьогоднішньої сесії представлено проєкт обласного бюджету, але його прийняття має виключне значення для всієї Дніпропетровщини, для кожного місцевого бюджету області, оскільки саме через обласний бюджет перерозподіляються всі міжбюджетні трансферти з державного бюджету, а їх обсяг в цьому проєкті складає вже понад 4 мільярди гривень. Крім того, бюджета міст і районів пропонується з обласного бюджету надати ряд субвенцій, в тому числі соціального та інвестиційного характеру. Враховано також субвенцію на виконання доручень виборців, яка буде використовуватися за пропозиціями депутатів обласної ради. І наприкінці хочу сказати, проєкт обласного бюджету збалансований за доходами і видатками. Він враховує вимоги чинного бюджетного і податкового законодавства. Я прошу поддержать назначение пропозиции и подтвердить решение про показники областного бюджета на 2014 год. Я благодарю всех за участие. Уважаемые друзья, уважаемые коллеги, сегодня Днепропетровская область еще раз продемонстрировала свою возможность жить, развиваться, работать при любых условиях, при любых политических условиях, при любых погодных, в конце концов, условиях. Сегодня депутаты областного совета Днепропетровской области приняли бюджет. Бюджет, согласно всех регламентных норм, был обговорен в комиссиях депутатских. Все было согласовано, вы видели по голосованию. Бюджет 2014 года, он еще более социально направлен, регионально направлен. В этом году социальные гарантии, социальные выплаты вырастут в Днепропетровской области на 20%. Впервые в областном бюджете мы предусмотрели субвенции городам и на развитие социальной сферы, и на развитие культурной сферы, и на строительство детских площадок. В этом году будет из государственного бюджета субвенция на строительство административного комплекса всей Днепропетровской области, комплекса, который будет предоставлять административные услуги. Поэтому я еще раз хочу повторить, что Днепропетровская область в сложных политических, экономических условиях все равно развивается, и мы не можем себе э, даже допустить мысли о том, чтобы ситуация экономическая в нашей области была дестабилизирована. Это наша ответственность. Днепропетровская область это 11% внутреннего валового продукта страны. Это 20% э, производства продукции, избыта продукции. Поэтому для нас принципиальный вопрос – это экономическая, ну, конечно же, из этого следует политическая стабилизация в Украине. Спасибо. Дмитрий Ильич, прокомментируйте, пожалуйста, кем были люди в штатском на территории администрации? <как> Друзья мои, я вам хочу сказать о том, что агрессия с любой стороны, она порождает только агрессию. Я это говорю абсолютно авторитетно, я видел такие проявления агрессии в начале 90-х в Закавказье, в Карабахе, в Тбилиси. Мы видели это все в Приднестровье. То есть есть опыт, есть опыт, и этим опытом нужно воспользоваться. И этим опытом должны воспользоваться и политики, и гражданское общество. Я вам скажу, что за эти два месяца на мою горячую линию, мою приемную, в рай госадминистрации был шквал звонков. Люди призывали стабилизировать ситуацию и предлагали свою помощь. Активность была просто огромнейшая в Днепропетровской области. Это по, после Нового года эта ситуация еще больше начала разворачиваться. Люди звонили и предлагали свою помощь. Они говорят, что мы защитим свой дом, свою область. О том, что будет штурм областной государственной администрации, к сожалению или к счастью, знали это не только власть и те, кто намеревался штурмовать. Знали просто люди. Знали просто люди. И когда пошли силы штурмовать, к этому времени пришли силы защищать. И другого выхода, у правоохранительных органов просто не было. Вы представляете, если бы этих людей не поставили за, за милицию. Было бы ледовое побоище у нас на, на наших улицах, на нашей Комсомольской улице, на, э, в парке за облгосадминистрацию. Это просто было бы гражданское противостояние. Для того, чтобы это обойти, вот такие вот действия были сделаны. Кто Гражданская. Эти люди? Кто это эти люди? Кто это это общественные организации. Это какие? Э, назовите. Э, назовите, пожалуйста, какие организации? Сейчас на территории Днепропетровской области самоорганизовались общественные организации в народные дружины. Они зарегистрированы и абсолютно э, законны. Кем мы когда Спасибо. зарегистрированы, как называются и почему вы их пустили? Вы, вы эти эти вопросы, пожалуйста, задайте правоохранительным органам, которые компетентны в этом. Почему они были внутри? Я объ я объяснил, почему они были. Еще, пожалуйста, вопросы. Коллеги нет? Вопросов? Уважаемые уважаемые коллеги, уважаемые средства массовой информации. После того, что случилось, я встретился со всеми руководителями местных телеканалов. Мы отработали систему безопасности для журналистов. Мне очень жаль, что, во-первых, пострадали журналисты. Мне очень жаль, что вообще в Украине страдают граждане Украины. И поэтому для нас с вами, я обращаюсь к вам, уважаемые представители средств массовой информации, для нас с вами принципиально гражданский мир, стабильность, и развития не только Днепропетровского региона, а всей Украины. Коллеги, Спасибо. закончила сессия областного совета, 25-я сессия. Как обычно, сессия прошла в режиме нормального диалога. Из важных событий, которые сегодня были озвучены и прозвучали. Первое основное, результат нашей совместной работы, призывы к диалогу, сегодня пришел к логическому завершению к работе в штабе, антикризисному, антикризисному штабе области, по урегулированию всех политических вопросов, проблем. Наконец-то включились и оппозиционные фракции. Я благодарен руководителям фракции, депутатам оппозиционной фракции за понимание той ситуации, которая сложилась в нашей области. Нам сейчас нужен мирный диалог, взаимопонимание, чтобы не допустить никаких явления, связанные с коллапсом и хаосом в нашей области. Область работает спокойно, в область работает стабильно. Этому подтверждение то, что сегодня был принят бюджет на сессии областного совета. Несколько слов о штабе, который уже действует более года. Более месяца. Он был создан еще в начале декабря прошлого года. Я могу средствам массовой информации передать состав этого штаба. Сейчас в вот этот штаб уже включаются и представители оппозиционной фракции. Пожалуйста. Чья была идея э, завесить обл совет колючей проволокой изнутри, так обороняться, и сегодня колючей проволоки уже нет, это значит опасность миновала? Это были меры предосторожности, которые были вызваны теми событиями, которые были в воскресенье. В воскресенье э, для, для областного совета был рабочий день, мы готовились к сессии. Мы готовились к сегодняшней сессии. На работе было большое количество работников областного совета. Я как председатель областного совета отвечаю за этих людей и был вынужден принять все меры предосторожности, чтобы люди наши не пострадали в случае неадекватного развития событий. Как вы видите, сегодня областной совет работает в нормальном режиме. Мы открыты к диалогу. Мы полностью в рабочем режиме, но я еще раз хочу напомнить, что мы мирные люди, Совет. это прозрачная структура, но в случае, если к нам придут сбитыми, мы дадим отпор. Я так понимаю, опасность миновала, да, что вы сняли Я надеюсь, что те силы, которые, которые эскалировали этот это как конфликт, видят, что вся территориальная громада Днепетровской области, жители города поддерживают нормальную мирную, нормальную мирную жизнь в городе. И эта ситуация находится под контролем. В отношении сессии областного совета значит, несколько еще важных событий. Первое, мы вместе с губернатором и я обговаривал это с депутатским корпусом. Отдельно ставим контроль в рамках областного бюджета, чтобы бесплатно лечить и реабилитировать тех людей, которые пострадали при штурме областной администрации. После штурма были госпитализировано 15 человек, 10 из них это работники правоохранительных органов и 5 это гражданские. Всем из них, всем уже сейчас предоставляется бесплатная медицинская помощь. После лечения этим людям, всем пострадавшим будут представлены и бесплатные услуги по реабилитации. Пожалуйста, и медицинским тоже, да? Получается. Тем кто, тем, кто был госпитализирован. Тем, кто находится в больнице сейчас, это э, на мо... в понедельник это было 15 человек, сейчас 12 человек. Вот. Ну, с осадинами и царапинами я, я, я не знаю. Но я думаю, что отдельно отработаем этот вопрос. То есть митингующим, пострадавшим тоже? Пострадавшим, попавшим в больницу на стационарное лечение. Будет оказана бесплатная медицинская помощь и бесплатная помощь по реабилитации. Понятно. Скажите, долго пожалуйста. будет охранять Берку территорию? Вы сказали, что, чтобы они чувствовали себя комфортно. Как долго это продлится? Вы видите, что по всей Украине отрабатывается силовой сценарий по захвату админ зданий. Это отрабатывается по единой технологии, когда проводятся мирные, мирные мероприятия, и в эти, к этим мирным мер... Мероприятиям подключаются боевики с битами, которые пытаются призвать людей к насилию. В ближайшее время мы ожидаем обычное мирное волеизъявление. Мы, мы не можем допустить в этой ситуации, чтобы эти события повторились. Скажите, Вы упомянули об заезжих, заезжих экстремистах. Кто эти люди, куда они сидели сейчас? Я думаю, что на этот вопрос нам ответит следствие. Оно уже начато и ведется, и правоохранительные органы на эти вопросы дадут исчерпывающий ответ. Но уже прошло все-таки почти неделю. Я считаю, что в данной ситуации наши службы, те, которые этим занимаются, выполняют работу, ведут, максимально качественно и эффективно.